Всем привет! Сегодня заливаем с вами костеры на смоле густой вязкости. Замешала смолу, добавила голубой перламутр и заливаю первый свой слой в костеры. Сначала хотела сделать тоненький, но в итоге я решила, пусть будет побольше. И вылила всю смолу в молд. Дала ей чуть-чуть настояться, тем временем я замешиваю темно-синий оттеночек и делаю ним такие вот узорчики на обеих молдах. Добавила в этот темно-синий немножечко черного, посмотрим, что получится. Дальше в серединку добавляю капельку, хорошую капельку прозрачной смолы, чтобы наш перламутр хорошо сыграл. И сделать место для серединки цветка. Собственно, вот так вот это и происходит. Смола у меня новая, поэтому будем тестировать как раз в работе, какой получится рисунок. Уж самой очень интересно. Тем временем замешиваю белую смолу для самого эффекта. Делаем такой плотный белый, чтобы он хорошо ложился. И начинаем наш очередной узор. Я делаю такими зигзагообразными движениями. Сразу же видно, как смола топится за счет того, что она густая. Я прям балдею смотреть на то, как она работает. И вот такая красота уже у нас получается. Дальше палочкой сделаю свой узорчик немножечко, там, где он меня не совсем устраивает. Ну и в серединку, конечно же, у нас пойдет золотая поталь. Кстати, рядышком лежат костеры, которые я уже сделала. Я решила доделать туда такую золотую полосочку, и они прям очень красиво смотрятся. Ну и по сути все. Добавляем нашу поталь, выкладываем ее хорошенько, делаем серединочку. И не забываем, конечно же, пропшикать ремувером, чтобы убрать все пузырьки, которые у нас всплывали. И такая красота у нас получается. Уже видно, как белая смола работает с остальной. Уже очень красиво, но правда меня смущает эффект, который получится, потому что это уже не совсем то, что я хотела. Но все равно довольно симпатично, как по мне. Пишите свое мнение в комментариях, как вам. И скоро покажу уже демолдинг и конечный результат. Я прям залипаю на то, как расходится смола. А вы?